бегу. Слишком холодная. Ой, вода как парное молоко. Ну что вы, какая-то стоите? Давайте заходите в воду. Боря, я просила повезти нас в Таиланд, а не на Северный полюс. Во-первых, это не Северный полюс, а Сочи. А во-вторых, здесь цены такие же, как в Таиланде. Но ты решил нас повезти в Сочи. Рот закрой! Рот закрой! О, мама в воду зашла. Сынок, плыви ко мне. Да я на бережку побуду. Быстро плыви ко мне. Да я плавать не умею. А за горячую кукурузу? За кукурузу я готов на все. Пап, ты от меня удаляешься. Зато плавать научишься. Боря, я тебе сейчас устрою. Ну давай, ты все равно плавать не умеешь. Пап, мне что-то коснулось под водой. Это моя нога. А вдруг это акула? В Сочи акулы не водятся. Хватит бояться. А давай сделаем из арбуза Помогите. красотку.